Что ты страдаешь, лежишь? Что страдаешь ты? Внимание тебе, что ли, давно не уделяли? Симбулька. Да, скажи, целых 10 минут мне не уделяли внимания. У Симбульки порыжели щеки и порыжел даже ротик. Вот он, бородка снизу. Это вот она на солнце в последнюю неделю перезагорала. У нас такое жаркое солнце было днем. Летом даже так не было тепло. Она все на балконе тусовалась. Я не знала даже, что у них так могут щеки порыжеть. Смотрите, вот рыжие щеки полностью и бородка. Губёшки. Интересно, побелеют потом, нет? Симбулька, ты меня прям рассмешила. Я сначала думала, что у нее грязный рот, а потом смотрю, у нее и щеки сравнила с этими, с детскими фоточками. У нее беленькие были щечки вот здесь, вот, и теперь рыженькие прям. Рыжулька, красотулька, Симбулька, пошли вкусненькое что-нибудь кушаем? Пошли? Пошли. Пошли, моя красая Петишна.